проводил э, сумму денег 1 миллион сто тысяч рублей происхождение этих денег объясните пожалуйста приобрел в обменном пункте чем вы занимаетесь как вы эти деньги получили это мои деньги я пенсионерам пенсионером в ДНР в городе Торезе обналичивал помогал снимать деньги с карточек выдавал им сразу наличные деньги попадали с их карточек не Петровский, снимал эти по пути сюда а на блокпост я заехал в один объект...